Дисклеймер. Все, что сказано в этом видео, является исключительно моим мнением. Мое мнение может не совсем совпадать с вашим. Приятного вам просмотра. Сегодня я хочу составить свой собственный топ-10 самых недооцененных моментов между Чонгуком и Тэхёном. 10 место. Это так громко. Чонгук подходит к Тэхёну, и тот что-то говорит ему про ухо. Чонгук сразу обращает внимание на этот момент, видно, что он замечает все, что касается Тэхёна, и старается помочь ему, проявляя заботу. Девятое место. Исследование утверждает, что сжимание ягодиц партнера снижает стресс и является признаком счастливых отношений. Мы и не сомневались, что у них счастливые отношения. Прямо сейчас на моем канале на Бусти вышла новая статья на тему «Корейцы в шоке». Чонгук спалился на чувствах к Тэхёну. Смотрим то самое видео. Обсуждаем разоблачение Вигу. Чтобы прочитать эту статью, а также многие другие, которые там уже были опубликованы, вам необходимо подписаться на мой канал в Бусти. Ссылка на мой канал, на Бусти и канал в Телеграм будет в описании этого видео, а также в комментариях. Восьмое место. Вы не представляете, что со мной делает это видео. Они прекрасно проводят время вместе. Этот зрительный контакт говорит о близости этой пары. Седьмое место. Он просто задумался о том, кто именно его касается, поэтому среагировал медленно. Шестое место. Поведение пары. Так нежно, эх, я таю.
Каждый раз, когда Тейкук выкидывают вот такое, у меня в голове возникает единственный вопрос. Я вам, ребята, не мешаю? Пятое место. Язык любви Чонгука – касание. Четвертое место. Конечно, мы понимаем, что Чонгук – зрелая, самостоятельная личность и вполне может повести какое-то время вдали от Тэхёна. Но этот случай был очень милым, и мы даем себе право немного его романтизировать. Третье место. Новости. Фанатка поделилась своей историей встречи с парнями. Сегодня вечером, в честь дня рождения сына, я сходила с ним поужинать в Чибан, который находится в Импресс-Сента в Норт-Йорке. После ужина мы пошли на второй этаж прогуляться и посмотреть магазины, чтобы пища улеглась. И вижу вдали свет. Боже мой, не поверите, с противоположной стороны выходит из Хинта Чонгук, Ви и Хосок. Я так сильно приблизила камеру. Как же обидно, что у меня не самый новый телефон. Вживую они просто нереальные. Даже на таком качестве видно, какой Чонгук красавец. Кажется, я даже встретилась глазами с Тэхёном. Вот это мой сын, настоящий хороший сын. Если бы не он, я бы сегодня сидела дома. Выражение лица, перед которым не устоит ни один Чонгук. Ким Юн Ха, критик о Чонгуке. У Чонгука довольно редкий для Кореи тембр. У него вокал, в котором нет вот этого типичного кей-запаха корейской специфики. Я вообще, когда хожу на концерты, ведь должна писать какие-то отчеты, поэтому обычно что-то записываю. Ищу информацию и смотрю, но иногда вдруг слух буквально открывается, я поднимаю взгляд, и каждый раз оказывается, что на сцене поет именно Чонгук, Чон Чонгук. Король тверка, наверное, почти. Хакерская банда, укравшая 38 миллиардов вон,
и нацеленная на Чонгука и глав крупных компаний, получила приговор. Лидеру дали 20 лет тюрьмы. 31-й состав уголовной коллегии Центрального районного суда Сеула признал 37-летнего гражданина Китая виновным в мошенничестве и нарушении закона о телекоммуникационных сетях, а также в ряде других преступлений. По версии следствия, он руководил хакерской группировкой, базировавшейся за пределами Южной Кореи. С августа 2023 года по январь 2026 преступники использовали украденные персональные данные, чтобы без ведома владельцев оформлять на них мобильные номера, получать доступ к банковским счетам и криптовалютным кошелькам. В результате им удалось похитить около 38 миллиардов вон. Среди тех, кто оказался в поле зрения преступников, был и Чонгук. Также их целями стали 9 представителей крупного бизнеса, в том числе руководители и председатели компаний, и 3 знаменитости или инфлюенсера. Благодаря оперативной реакции его агентства и своевременной блокировке финансовых операций, хищения удалось избежать, поэтому фактического ущерба артист не понес. В мае этого года главаря задержали в Таиланде при содействии Интерпола. В августе его экстрадировали в Южную Корею. Во время суда обвиняемый пытался переложить ответственность на человека по имени Хан Сон, утверждая, что именно он являлся настоящим руководителем группировки. Суд, однако, не принял эту версию. В качестве доказательств были представлены переписки в мессенджерах, списки потенциальных жертв, найденные на внешнем жестком диске, а также криптовалютные кошельки, связанные с преступными доходами. Суд отметил, что это дело существенно отличается от привычных схем телефонного мошенничества. Жертвы фактически не понимали, что находятся под атакой, и теряли доступ к своим средствам, не имея возможности защититься. При этом, несмотря на огромный, исчисляемый сотнями миллиардов вон, ущерб, потерпевшим практически ничего не удалось вернуть. Произошедшее было названо тяжким преступлением, которое потрясло основы национальной финансовой системы. При вынесении приговора суд также учел смягчающие обстоятельства. Мужчина частично признал свою вину и не присвоил все полученные преступным путем деньги единолично. Явно любимая часть тела Чонгука у Тэхёна. Идеальное вокальное исполнение. Выступление Чонгука с песней Like Animals получило высокую оценку Billboard. Чонгук покорил мир своим ослепительным живым выступлением во время зарубежного тура. Billboard, ведущее американское музыкальное издание, выбрало выступление Чонгука с песней Like Animals на концерте на стадионе MetLife в качестве одного из 15 лучших моментов текущего зарубежного тура группы. Это отдельная оценка вокальных данных Чонгука в рамках общего выступления группы. Относительно выступления Billboard прокомментировал: он продемонстрировал безупречный вокал на протяжении всего 2,5-часового шоу, добавив, что это было приятное зрелище, которое еще раз подтвердило, насколько искусно самый молодой участник BTS отточил свой выдающийся инструмент, свой голос. Чонгук исполнил вступление к Like Animals и спел куплет из традиционной корейской народной песни «Арирэнг» во время выступления «Body to Body». В социальных сетях и сообществах, как внутри страны, так и за рубежом, посыпались просьбы о предоставлении полной версии песни и вопросы о ее названии, а зарубежные поклонники кей-поп отреагировали словами: «Я и не знал, что корейские народные песни могут быть такими красивыми». Во время исполнения заключительной песни концерта «Into the Sun» в текст были включены импровизации с названиями городов, где проходил тур, включая Лас-Вегас.
Фанаты высоко оценили выступление, сказав: «У меня мурашки по коже от того, как менялись названия городов, и это было легендарное выступление, которое просто взорвало зал». Также растет интерес к выпуску нового сольного сингла и альбома Чонгука. Недавно завершив отдых после концерта в Балтиморе, BTS планирует продолжить свой тур с выступлениями в Арлингтоне, Торонто и Чикаго. Самая шикарная пара современности. Проект ко дню рождения Чонгука от латиноамериканской фан-базы Чонгука Латиноамерика. На этот раз Чонгук получит сообщение прямо с небес. 24 октября в районе стадиона Эстадио Уника де ла Плата мы организуем воздушную рекламу, специально подготовленную для его приветствия. В течение часа баннер, буксируемый маленьким самолетом и сопровождаемый звуковым сопровождением, пронесет наше приветственное сообщение по небу Ла-Платы. Как же повезло его парню. Интересные репосты Чонгука. Чонгук репостнул скетч о гей-паре, которая ссорится всю жизнь, и даже прокомментировал это, посмеиваясь. Видео является отрывком из юмористического шоу «Мистер». Шоу «With Bob and David», 1998 год. Персонажи скетча – это классические брутальные мачо. Они вступают в глупый конфликт в баре, и их эго раздувается до такой степени, что один назло другому кричит: «Да я женюсь на твоей тупой заднице». А второй отвечает: «А вот и женись, докажи, что ты не струсил». По задумке комиков, это жесткий стёб над эгоцентризмом. Но благодаря интернету скетч обрел вторую жизнь, как мем про страстные и громкие отношения, где люди постоянно ругаются, но все равно остаются вместе. Интересно, какую версию оценил Чонгук. Лужа на полу – это у меня изо рта. Тэхён в обновлении Compose Coffee. От легкой притягательной сладости до приятного вкуса с неожиданным поворотом и до медленно проникающего глубокого аромата. Содержащие разные очарования 3 новых меню ждут вас. 3 новых напитка меню, видимые нечетко, 3 выбора для разных вкусов. Хрустящий вкус с особым оттенком в одном бокале, нежно смешанный и наслаждаемый необычный чай, легкий молочный чай, в котором сочетаются свежесть и аромат. Через 7 дней познакомьтесь с предпочтениями Compose. Один взгляд на плачущую фанатку, и Тэхён уже рядом. Простое теплое прикосновение к плечу, которое заменило 1000 слов поддержки.
Мэтью Пеллегрино, лауреат наград как композитор, музыкальный исследователь, создающий анализы вокальных техник, опубликовал в своем Instagram видео, в котором разбирает вокальную технику чангука. Если Леа Салонга называет кого-то «гоут», это отнюдь не то, что можно пропустить мимо ушей. Живое вокальное исполнение чангука действительно поражает своей невероятной мощью, но это еще не все. Знали ли вы, что во время выступлений он использует техники традиционной корейской музыки? Сиджимсей – это прием традиционной корейской музыки, который добавляет к мелодии различные украшения и вносит в них собственное творческое выражение. Этот певец вдыхает свою индивидуальность в каждую песню. Это отнюдь не то, что можно воспринимать несерьезно. Перевод. Одна из самых впечатляющих черт чангука – это его способность демонстрировать безупречные и завораживающие живые вокальные выступления. Его техника, стабильность и идеальное исполнение без фальши даже заслужили признание легенды Бродвея, суперзвезды Леи Салонги. Некоторые из вас могут помнить ее как голос актрисы за «Принцессу Жасмин» и «Мулан». Помимо великолепных живых вокалов, то, что больше всего меня поразило в этих кадрах мирового тура, это момент, когда он подпевает песня «Арирэнг». На протяжении всего мирового тура Чангук вступает в припеве цитаты из «Арирэнг» в конце песни «Бади ту бади». Способ, которым он украшает эту строку, обогащает мелодию, на самом деле является одной из основ традиционной корейской музыки. Традиционная корейская музыка фокусируется на выразительной силе мелодии, и артисты традиционно обучаются украшать эту мелодию, добавляя в нее свое искусство и индивидуальность. Это то, чему уделяют много внимания в обучении джазовых музыкантов и особенно барочных музыкантов – искусство украшения. На корейском это называется сиджимсей. Это как будто танцевать вокруг определенной ноты или вместо того, чтобы петь ноту ровным тоном, слегка вибрировать ею, вибрато, в соответствии со своим личным вкусом или украшать строку «Арирэнг». Все дело в украшении строки и добавлении своего личного штриха. Я думаю, что Чангук использует эту технику украшения или сиджимсей как замечательный способ внести свое искусство, вокальную технику и корейское культурное наследие в свои живые выступления. Это действительно замечательная деталь, которую я заметил. Надеюсь, вы все наслаждаетесь World Tour. Каждое выступление, которое я вижу, невероятнее предыдущего. Говорят, все, что происходит в Вегасе, остается в Вегасе. Но Тэхён и Чангук явно не читали эти правила. Тэйкук было что показать, а у нас теперь хроническая ностальгия, те самые концертные моменты. Ростовая фигура Тэхёна на праздновании дня рождения дочери Робби Уильямса. Какой исполнилось 8 лет, и помимо того, что она юная армия, она еще и большая фанатка Тэхёна. Жизнь полна чудесных совпадений. 4 года спустя после встречи Робби и Тэхён в Париже в 2022 году их пути снова пересекаются неожиданным образом. Вам когда-нибудь в душу смотрели?
Влияние Ким Тэ-хёна уже давно вышло за рамки музыкальной индустрии, превратившись в мощнейший экономический катализатор. Когда главный финансовый директор и директор по управлению рисками Jollibee, материнской компании бренда, открыто признает силу нашего бренд-амбассадора на фоне амбициозного плана открыть 1000 новых кофейных точек на Филиппинах. Становится очевидно, перед нами не просто маркетинг, а настоящий феномен. Людей с ограниченными возможностями слишком часто игнорируют или заставляют чувствовать себя невидимыми. Но никогда не с Чонгуком. Он всегда умел заставлять людей чувствовать себя увиденными, ценными и любимыми. Его сердце всегда было открыто для всех. Он относится к людям с искренней теплотой, сочувствием и уважением. Мы учим наших детей, все разные, но все равны, потому что каждый заслуживает того, чтобы чувствовать себя увиденным, любимым и принятым. Японский медиагигант Shibuya News взорвал соцсети кадрами новой масштабной кампании Jinra. Теперь из каждого уголка главного токийского перекрестка на прохожих смотрит Ким Тэ-хён. Гигантские LED-экраны в подземных переходах станции Сибуя трансформировали обычный пешеходный маршрут в футуристичную арт-галерею. Панорамные мониторы, обрамляющие легендарный перекресток Скрамбл, крутят ролик на максимальной высоте, превращая центр Токио в личный кинотеатр Тэ-хёна. Семь лет прошло, а ничего не изменилось. Новый пост, но информация не нова. Смысл – оригинал, перевод – автоматический. Главное внутри. Автоперевод на скринах. Хотя многие бренды стремятся к сотрудничеству с Чонгуком, его личное согласие является ключевым условием для того, чтобы партнерство состоялось. Так, генеральный директор Хаблот однажды рассказал, что на согласование сделки с ним ушло почти 18 месяцев. На рынке инфлюенс-маркетинга идет тихая война за его внимание. Второе место. Это так интимно. У него уже на рефлексах касаться Чонгука именно так. Незаменимые, от слова совсем, партнеры в любых начинаниях, в том числе спортом. Тэ-хён всегда с удовольствием помогает Чонгуку, и Чонгук всегда поможет Тэ-хёну. Первое место. Глаза влюбленных никогда не станут врать и увиливать.
Это конец. Желаю вам прекрасного дня и чудесного настроения.